того. Да. То есть для меня это вот. Вот здесь, я так понимаю, да, машинка Да. ехала? Он вот ставит, а вот он, по-моему, стоит на 232. Да, похоже, да. И вот он ставит его, папу сняли, он, говорит, постоянно на тротуаре стоит, во-первых, на газоне паркуется, и потом также выезжает. Да, да. Ну да, через пешеходный переход, там человек идет, он за ним выезжает, так, ну, видно потихонечку, но тем не менее. То есть как бы так, объезжать Туда он надо. заехать не может, там вон эти лежат надолбы бетонные полусферы. Он заезжает отсюда. Ну, лень объехать. Выехать через перекресток по-человечески. Казалось бы. Отлично. Молодец. Сам мудак. Да. А тут даже не почувствовал. Да. Вроде все, это самое, отстегивается. Осторожно, осторожно. Ну, осторожно же. Ни поворотник, ничего. Что там у нас справа уже закрыто? Не надо направо. Там эти крылышки стоят, но в принципе так проехать можешь. Выехал. Сразу в левый ряд. Вроде вправо, и потом, видно, увидел эти колышки. И давай, вот это вот, взялись, и давай ломиться. В левый ряд без указателя, без всего.